Сергій Сабер. Ви фізичте? У серваторі для цієї масії маски шор. Шутіло маміло об макіє. Ведолім бахтан тот. Банім пунгер. Это там у себя джунгер. Мульти кавіки кувіні. Савасіє калчі біні. Ламульті ані. Thank you.
социальной листы, лежать о наступлении весны. И темные из них эти цветы заполонили улицы и сны. Насчитывается 8000 лет обычай. Почитать там легко. Румы, болгары, молдаване и греки. Красивый, добрый праздник, Мартишов. Праздник Мартишова отмечается 1 марта на территории Румынии и Молдовы вот уже 800 лет. В этот день люди дарят друг другу Мартишов. Это миниатюрное красно-белое украшение в виде всевозможных цветов, колокольчиков, бусин, человечков и сердечек. Но это не только украшение. Каждый румынский молдаване гордится своим Мартишовом. Мартишов – это символ гордости за то, что это символ весны, плодородия, счастья и благополучия поселился именно на Балканах. Мартишов носит на одежде весь месяц, а в апреле, или белый талисман, нужно повязать на фруктовое дерево и загадать желание, которое непременно исполнится. А если дерево, на которое вы прикрепили Мартишов, даст вам богатый урожай, значит счастье любви в этом году не миновать. Красный цвет символизирует любовь, а белый – здоровье чувствует подснежника, первого весеннего цветка. А откуда к нам пришел красивый обычай отмечать праздник Мартишов? Согласно легенде, в первый день марта вышла на опушку леса красавица весна. Огляделась и видела, как на протане заросшая терновника подбирается из-под снега подснежник. Она решила помочь ему и начала расчищать вокруг землю, освобождая его от колючей листвы. Зима увидела это и рассверепела, взмахнула руками, призывая голодный ветер со снегом, чтобы уничтожить первоцвет. Слабый цветок поник под жестоким ветром, но весна прикрыла руками росток и уколола терновником. Из ее пораненной руки упала капля горячей крови, и цветок ожил. Так весна победила зиму, и там Мартишов символизирует ее красную кровь на белом снегу. Вокалінка Сусіля Пари, Пуріч Середи Спари, Реу Яна Діспари, Мартія Нкарта Пари, Шивонзіця Ков'яри, Мартія Нкарта, Пуріч Апари.
любов, улыбки, обаяние. Или комедия цветов, любви, очарование. Ми вичитаємо зразу чудово. Уджі нашому матір, матір.